Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось... Нужно выбираться отсюда. Черт! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта?
Давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно. Было нужно поскорее найти выход. Твою же... А что за черт? Нужно вернуться обратно. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Твою же. Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Твою же. А что за черт? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже...
сам сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. О, вроде все на месте. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. О, какого черта ты лаешь? Отличное место, чтобы спрятаться. А
А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай.